груди. И хотя нам прошлое немного жаль, лучшее, конечно, впереди. Скатертью, скатертью дальний путь стелется и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится, катится, катится голубой вагон. Может, мы обидели кого-то зря, календарь закроет старый лист. К новым приключениям спешим, друзья. Эй, прибавь-ка ходу, машинист. Голубой вагон бежит, качается, скорый поезд набирает ход. Ах, зачем же этот день кончается? Пусть бы он тянулся